Это мероприятие, которое происходит один раз в год. Называется просто Небо. Имеет формат доброжелательного, в то же время профессионального общения архитекторов, людей близких к архитектуре и таких людей, как мы, которые являются партнерами этого мероприятия. Мы помогаем реализовывать проекты. Но моя компания, которая называется Ева Лаб, она это проектная компания. Мы реализовываем проекты архитекторов с точки зрения воплощения их в мебели и мебельно-интерьерных решениях. Как раз вот такие мероприятия, не очень помогают нам всем найти друг друга. Архитекторы нуждаются в таких компаниях, как моя, потому что зачастую придумать какой-то проект, создать что-то это одна, это одна составляющая. Да, это сложно, да, не все это умеют делать, но тем не менее воплотить эту идею еще сложнее. Мы первый раз участвуем в просто небо и очень рады этому. На этом фестивале мы представляем свои светильники, сегментные светильники, это, это последняя наша, последняя наша любовь. Вот, допустим, это молекула воды, H2O. Это капелька. Это светильник придумал у нас супругой и сын. Они могут использоваться на фасаде, в интерьере, на стенах, потолках. Мы вообще по образованию химики и супругой. Он не давал покоя вот этот вот диплом химика, то есть, занимаясь наружной рекламой. Мы 12 лет посвятили рекламе. Но вот эта химия, которую нам заложили в институте, она вот вылилась сейчас в этих светильниках. на фестивале «Просто и небо» мы с гордостью представляем террасные системы от компании голан СП». Это семейное предприятие, которое уже 10 лет является экспертом на рынке террасных систем. Занимаемся комплектацией террас под ключ, всевозможные варианты, начиная от террас на крыше, заканчивая террасами у воды, у бассейнов, у Днепра, всевозможные варианты. Приступаючи взагалі, до продумування теми, тема була задана життя в місті. Я подумала про те, яка взагалі соціальна проблема турбує Киян найбільше. От мене, як автомобіліста, найбільше турбує проблема доріг. Це що ми бачимо з однієї сторони, це гарний сад, з іншої сторони, це насправді дорога. Газонне покриття це власне. Імітує, скажімо, асфальт, і тому, от у нас оцей газон. Він бачимо, що він порізаний, все ж таки, так як ми не любимо, порізаний ямками, порізаний люками. Зверніть увагу на бордюр. Він е, такий виконаний методом деструкції. Тобто, е, контури не чіткі, контури розламані, і е, спереду бачимо знак. Дорожній знак підвищена ямковість, тільки до того знаку ще додавлений зверху знак питання, тому що власне виникає таке запитання, чому це так, чому в нас столиця України, чому у нас такі дороги в місті? А це знаєте, ця участь у конкурсі вона як такий глоток свіжого повітря. От нам дизайнерам, нам інколи необхідно вирватися від роботи і зробити щось таке своє, от коли не на замовлення, а коли робиш свою ідею, втілюєш без будь-яких обмежень.